В українському футболі завершається пора літніх канікул. Вже 26 липня стартує чемпіонат України у прем'єр-лізі. У першому турі Чорноморець прийматиме вдома Донецький олімпік. Менш зрозуміла доля другої ліги, у якій виступає клуб Реал Фарма. Тут ще не до кінця відома кількість учасників, а отже, і розклад турніру. Тим не менше, і друга ліга має розпочати свої змагання до кінця поточного місяця. Таким чином для усіх команд настає час. Ас остаточно визначитися зі складами, у чому мають допомогти численні товариські двобої. Один з таких тренувальних спарингів відбувся 10 липня на базі у Совіньйоні, де експериментальний склад Чорноморця помірявся силами з Реал Фарма. Команда другої ліги, яку зараз тренує вихованець школи Чорноморця Владислав Зубков, не знітилася перед більш іменитим суперником та провела гру цілком гідно. Більш того, на 17-й хвилині гри представник реалістів Павло Новицький вивів. свою команду уперед усі намагания экспериментального черноморца врятувати гру не призвели ни до чого та реал фарма сдобув перемогу с рахунком 0 меня больше устроило, как команда выглядела в тактическом плане оборонительные действия меня устроили счет конечно да мы довольны что он победный в нашу пользу но больше меня порадовал правильные действия командные. Вы уже три недели работаете, руководите официально этим клубом, но вот уже составили впечатление о тех ребятах, которые работают сейчас, и может быть уже есть какие-то, с вашей стороны, пожелания в плане заключения контрактов в ближайшем будущем с этими футболистами? Ну, начнем с того, что я почти всех ребят очень хорошо знал ранее. Очень хорошо знал ранее. Поэтому такого длительного знакомства и не было. В общем, я просто сейчас больше с ними знакомлюсь э, в нюансах, да, футбольных, э, таких тонкостей каких-то. Может, какие-то я еще до этого, которые не знал. Э, да, конечно, ну, это Николай Иванович будет решать. Я могу только рекомендовать, э, с кем заключить контракт. Ну, мы уже предварительную беседу имели. В общем, никаких у нас разногласий пока нет были футболисты, да, которые были на просмотр и по каким-то причинам нам не подошли. В общем, еще и ну, селекция так, такая вещь, что она вообще не должна прекращаться. Ни на один день. Ну и хотелось последний вопрос с моей стороны. То есть сейчас команда вступила уже в фазу игровых спаррингов, да, то есть две игры уже было сыграно, каковы ближайшие планы, да, с кем команда будет играть, вот, и что вы будете своих подопечных в этих играх? <связывая> у нас планы такие, 14 мы играем с МФК Николаев, в среду 16 мы играем в Дубль, и в субботу следующую в Ю-19. Мы так и планировали, чтобы следующую неделю было много игр, игровой практики у ребят. Мы готовимся на начало чемпионата 26 июля. В общем-то, еще не, не утвержден до конца календарь, но мы ориентируемся на эту дату. Если будут какие-то изменения, мы тогда и подкорректируем свой план, естественно. Игра понравилась. В принципе, даже не то, что мы достигли результата. В принципе, это всегда приятно. А сама игра понравилась. Мы столкнулись с квалифицированной, хорошо подготовленной командой, с хорошим исполнителем против такой команды всегда играть очень приятно. Когда, грубо говоря, проигрываешь много, ну понятно, что ты не готов, а когда ты готов, и когда ты выигрываешь, там, допустим, 7-8-0, это тоже, все видели там Бразилию и Германию, 7-1. Я не думаю, что болельщики получить тех, кто любит футбол. Я не думаю, что от этой игры кто-то получил удовольствие. Шок, Какие-то недоумения, недоразумения, это понятно, ну, вот такой игры. А когда играют две команды равные, когда идет борьба на каждом участке поля, никто не хочет уступать, самоотдача полнейшая, такая игра всегда нравится. Зрителям на такую игру, зритель всегда будет ходить и найдет время прийти, и интересно будет смотреть. Тем более игра держала до, до последних секунд напряжение, там, Черноморец перекладину или в штангу попал там на последней минуте. Выход один в один был. То есть, конечно, нам было очень тяжело на последних минутах. Ну, удалось. Сбились со стандарта, в принципе, удалось отстоять его. И игрой, и результатом мы довольны. Я ребятам сказал, мы проделали очень большую работу. С 21 мы тренировались каждый день, иногда по два раза. Мы выполнили весь план подготовки по всем параметрам и так далее. Может быть, это сказалось. Ну, противнику, конечно, было тяжело, игроки там квалифицированы. Но я так понял, что они в таком составе собрались в первый раз. И у разных ребят разный уровень подготовки. Я так понял, кто-то с отпуска приехал, кто-то на просмотре ну, хочет себя показать. Это всегда иногда мешает. Всегда и иногда, да, мешает. Николай Иванович, известно, что подготовка к новому чемпионату ваша команда начала, скажем так, с нуля. Я имею в виду кадровый вопрос. Вот три недели команда уже готовится к сезону. Есть ли какие-то вот в этом опросе подвижки в лучшую сторону? То есть клуб уже заключил с кем-то контракт, или это пока еще вопрос преждевременный, все, скажем так, пока оставшиеся две недели до начала чемпионата? Да, ну нас уже пора. Я думаю, что мы вот сейчас вот соберемся на субботу-выходной, завтра соберемся на тренировку. В воскресенье у нас будет еще одна предыгровая перед Николаем и просмотр. Мы с Николаем в понедельник играем. Я думаю, что уже в понедельник или во вторник после игры с Николаем, я думаю, что мы уже заключим 15 или 16 контрактов. Ну, я думаю, минимум 15 с теми игроками, ну, которые нас уже устраивают и которые мы уже понимаем, что они соответствуют тому уровню, который мы требуем. Ну, сегодняшняя игра это показала. Поэтому мы уже так особо и тянуть не будем. Последний вопрос, что известно на новом чемпионате страны? Сколько команд будет не принять участие, по такой формуле? Или же опять-таки это вопрос подвешен? Да нет, все, не все, в принципе, уже определилось. Пример лиги 14 команд, первой лиги 16. Во второй лиге, если будет, ну там решается вопрос, мы же всегда в последнюю очередь, если будет 11 или 12 команд, то будет 3 круга. Если будет 10 или 9 команд, может быть такая ситуация, то игра будет, э, чемпионат будет 4 круга. И даже если будет там 9 команд, то будет 32 игры. Это более чем достаточно. И команды, ну, в принципе, все команды во второй лиге неплохие, квалифицированные. Сейчас вот учитывая, что пораспадались команды, футболистов много. Очень хороший подбор футболистов. Во всех командах уже с первых, даже с высших лиг играют во второй лиге, ну, потому что просто негде играть. Поэтому я думаю, что будет интересный содержательный чемпионат с Увлекательной борьбой. Выходит два места в первую лигу, а третье место играет плей-офф с третьей командой снизу, с первой лиги. То есть это тоже увеличит. У них пять команд, получается, будут бороться. Три места на вылете и два места в премьер-лигу. То есть это тоже усилит и первой лиги спортивную борьбу. Тим часом схоже на те, що Реал Фарма нарешті визначиться з місцем прописки та домашньою ареною. На даний момент найбільш вірогідно, що клуб-мандрівник, який у попередні роки базувався спочатку у Южному, а потім у Овідіополі, повернеться до Одеси. Майже зі 100-відсотковою вірогідністю команда Миколи Ліховідова буде приймати своїх суперників по другій лізі чемпіонату України на стадіоні Іван.